Вітаю, друзі, доброго ранку студія Це країна онлайн. Триває наш тиждень, що ми присвятили вітчизняній індустрії гумору. Сьогодні ми вирішили в художні кулари для того, щоб розповісти вам про один з найстаріших гумористичних жанрів. Сьогодні наша розповідь про карикатури. Анатолій, вітаю, доброго ранку. А, ви один з найвідоміших в, ну, щонайменше в Києві, художників-карикатуристів. Наскільки сьогодні взагалі цей напрямок затребуваний і наскільки складно сьогодні розважити а, людину саме такою формою? Я скажу, що карикатури або краще сказати дружеські шаржі, Людям по-прежнему нравится. На самом деле поднять настроение смешным рисунком можно кому угодно, даже, даже тому человеку, который так, никогда и не позировал и не собирался этого делать. Чаще всего это происходит на каких-то корпоративных мероприятиях. Чем же разбита гостей? Вот, приглашают или свадьбы, юбилеи, дни рождения, там, детские праздники. И людям нравится, люди проявляют интерес, они даже сами подходят. Порой даже не надо уговаривать никому. Mm -hmm. чтобы ваша работа не была образловой, а была развлаженной? Как ее вытравить? Потому что, ну, есть определенные у людей, и если их подкресливать, то человек, ну, можно просто за это может не сходить с потенциалом. Да, да, это правильно вы сказали. Если некрасиво рисовать людей, даже в этом жанре, то просто перестанут приглашать. А нужно же работать, нужно куда-то себя реализовывать, поэтому... Я давно-давно рисую шаржи дружеские, очень позитивные, веселые. Ну, можно даже сказать, без стёба. Может быть, это я уже неправильный такой карикатурист. Но, как понимаю, все, как должен выглядеть человек. И получается, что ну, мягкие, дружеские, настоящие говоря, Такие веселые портреты. Когда вы малюете, найти рису обличья, вы э, ну, спрямовываете свою увагу. То есть, чтобы заработать этот шарж, что-то должно быть Я Мне, думаю, нужен колоссальный опыт в рисовании шаржей. У меня он есть. Я очень много лет провел в Крыму на, на сезонах. Поэтому я, я, я вижу людей сразу, а как бы как, как рисовать шаржи, ну все, форма головы, уши, брови, глаза, все, все надо подмечать. Не обязательно что-то растягивать, вытягивать, не знаю, там уродовать, если можно так сказать до слова. Просто должен, мне кажется, шар должен нравиться тому, на кого его рисуешь. Во всяком случае, я так это понимаю. Ну, как я и обещал, добряк, даже форма бровей такая интересная. Она все показывает, человек добрый. Смотрите. Ну так, здесь вот только на мапку схоже. А вы Это уши. все, что я смог нарисовать вам скучно Это они же не ваши, видите. Я вам дякую. Это была Краина онлайн. Краина такая, как вы нае. До наступных включений.